Че у тебя крышка-то? А, там. Говорит, что Вылазь, а? Удивительно даже. где они купаются, и туда надо. Может прям тут проехать. Для толстых. А? Конечно, толстый. Как поедем, едем.
Че тебе? Что ты его слушаешь? Ты ведь что, нельзя кататься, что ли? Да не, ну пускай ловит что. Поехали. Поехали, объедем, наплевать. Что, переехать, что ли, нельзя? Поехали, объедем, наплевать. Я тоже только что. Я хочу прокатиться, а хоть... Че ты орешь-то, я не пойму. Нам переехать туда надо.